Ну что, всем привет из леса. Сегодня 15 июня, вторник, 2021 год. Вот решил опять в лес выйти, посмотреть, что тут нового появилось, изменилось с тех пор, как я был в лесу. А был я 1 июня в лесу. А был я 1 июня. Посмотрим, что тут изменилось. Посмотрим, что тут изменилось с того времени. Птички поют, заливаются. Погода сегодня отличная. Солнечно, жарко в лесу. Очень жарко. Но будем смотреть, что тут есть. Что тут, вернее, появилось? И будет ли что в этом году? Посмотрим. Комары уже начинают приставать. Хоть и жарища, блин, который день уже стоит. Жарко. А комары все равно летают. В лесу они и будут. Обрызываться. Обрызываться. То есть едят. Брызгаться, а то съедят. Пекло в лесу, просто-напросто. Хоть и дождей много было. Еще ландыши цветут в некоторых местах. Вот оно, и болото с черникой. Сейчас посмотрим, что там с черникой. Посмотрим, что тут с черникой. Ну, все старые следы ходили в болоту. Это их любимые места. Болото их любимые места. И не только лосей. Раньше тут глухари были, сейчас нету. Раньше тут глухари были, блин. Как построили поселок, так ни хрена ничего не стало. И завод. И все пропало. И все пропало. Что-то не видно черники, ягод. Сегодняшнего моря. Черники не видно. Были же зелепухи. Снимал я прошлый поход. Зелепух была тьма. А вот нету. О, жабы прыгают. Жабы прыгают. Болотные. Земляные. Блин, ну нету черники, а.
Что такое? Даже и не видно. А было, залипухи были. Я ж снимал сам. В прошлый раз снимал. О, блин, а. Скажи. Что за хрень? Что за хрень? Вагун. Вот он, вагун растет. Лекарственная травка. Он в болотах только растет. Это не на всех. Да, черники не видно, ни клепа. О, блин, ну были из-за липухи. Или пооблетели от жары. Или пооблетели от жары. Жарище на солнце 35 было. Блин, да? Ну, багуна сколько. Не багульник, а багун именно. Багульник это у нас он не растет. А багун вон он есть. Блин, ну нет черники, а. Что такое? Ну кое-где. А? Одна бубка. А было сейчас снимал, блин. Есть, не на всех. Не на всех. Не на всем черничнике. Совсем мало. Кое-где. А было ж порядочно. А было порядочно тут на этом болоте. Ладно, сейчас он туда еще по болоту пройдем. Сыра хлюпает. Хлюпает. Ну кое-где есть. Не на каждом кусту есть черника. Где есть, где нет. Ну это не черника, это так. Одно название. Блин, а что с ней стало такое? Что залипухи ж были. Местами. Ну тут более-менее. Белякинь. Тут более-менее он есть она. Не на каждом кусту. Ну тоже. Где есть, где нет. Будет, но мало. Будет она, но мало. Будет, но мало. Ну тоже. Есть, но мало, есть. Я думал уже, испугался, что не будет вообще, что-то случилось. Так, она вот тут там. Да что его смотреть. Пойдем, ладно, смотреть землянику. Будет там земляника или нет. Снега будет, но мало. Птицы поют, заливаются на разные голоса.
А ну так, что то влево болото, не пойду, то раз есть, чуть есть, смотрели, значит есть, будет, ну мало. Там чернику смотрите. Красота в лесу. Вон сосны какие стоят. Высокоствольные, толстые. Ну, как за это время все распустилось и расцвело. Люпин. Дуванчики уже отцвели. Дуванчики уже отцвели. Позаросло все. То не было, блин. Ничего. Ну, кабаны ходили тут, блин. Старые, правда. После дождей. Фу, блин. Тучи, тучи. Душно. А, заливается. Ну что, земляничника он много. Он даже не цветет тут. Посмотрим дальше сейчас, что там будет дальше. Это черничник. Ничего нет, пустой. Чего нет, пустой. Ладно, что уже отцвели. Но местами уже деревья сохнут, листья, блин. Что липа так еще не цвела, уже пооблетели цветы зеленые. И клен так тоже, носики эти тоже зеленые пооблетели. От жары сохнет все, блин. Ага. Залипухи есть. И цветет, и залипухи есть. Земляника. Цветет еще. Но красных еще нет, ни одной. Не видал даже ни одной красной. Цветет. Еще только залипухи, еще не большенькие, маленькие залипушки. Цветет земляника. Ну, тоже местами, не везде. В лесу вообще еще я не видел в середине, чтоб цвела она. Ну, заливается. Ладно, залипух, сука. По обочине лесной дороги. Сколько залипухи. Только еще.
А есть он, траве цветет. Вон сколько вон. Все земляники, которая цветет, которая уже цвела по-разному. А вот грибов что-то я и не вижу, еще не встречал ни одного гриба даже вообще. Ни поганок, никаких. Никаких грибов не видел, не встречал. Никаких грибов я не встречал. А, залипух. Земляники. Цветет еще есть он. А, залипух сколько. А будет она или не будет? Залипухи это залипухами. Вон она есть. А, сколько залипухи. И цветет, и залипухи. Земляника. Ага, а все. А все, цветет. И залипухи, и земляника. Уже цветет. Да. Залипух много. Земляника тоже будет. Если не погорит, не посохнет. Правда, грибов что-то я не встречал. Вообще никаких. Грибов я не встречал. Сколько лазил по лесу. Никаких вообще. Даже поганок этих не видел. Малина. Малина тут непонятно что. Есть цветет, есть залипухи уже. Вон папоротник какой, блин. Тучи залазили.
Вот какие-то личинки отложены. На ольхе. Именно на ольхе. Больше ни на каких. Какая-то хрень. Личинки, я думаю, что-то. Именно на ольхе, блин. Ветер, ветер. Ветер поднимается. Первая поганка, которую я увидел. Цветет. Цветет по дороге, по лесной. Прям по дороге. Залипухи он есть. А все. Сейчас еще глянем, грибы в одном месте пройдем по лесу. Ну что маловероятно. Ты столько прошел уже. И не видел, даже вот одна поганка попалась на глаза и все. Больше я вообще никаких грибов не видел. Ну, птицы заливаются, поют. Щебечут. Вон рябчик бегает, не знаю, видно или не видно. Вон, по дороге прямо впереди. Ну, выводок ихний. Выводок сидел рябчиком. Мамка с маленькими, штук 15 мелких. О. Камушки тут грелись на солнышке. Сидели где. Мамка с выводком. Мамка с выводком. Прям на дороге сидели. А там малина. Где цветет, где залипухи. Где цветет, где залипухи. Малинник. Вот как я и говорил, что трава будет выше моего роста. Так оно и есть. Позаросло все. Позаросло все. Ну что, вот что-то я не вижу грибов, блин. Грибные места тут были. Под осиновики, под березовики, боровики были. А что-то не видно.
Что-то не видно тут. Рябчика еще одного видел, сидел на дереве, не успел я включить, улетел. Блин, ноги поломаешь. Под травой под этой не видно уже ничего. Когда синенького тут много было. Раз как-то я зашел сюда, блин. Один на одном сидели. А сейчас что-то... Да ну сколько я ходил, одну поганку видел всего лишь. Больше не видел грибов никаких. Птицы, да, птицы вот это поют, заливаются кругом. Так что-то не видать ничего, никаких грибов. Распах старый, заросло уже тут все. Нету грибов, рано еще, рано им еще, в этом году во всяком случае. Весна очень ранняя была. Снега почти мало было. А кто-то раскопал, барсуки кто. Что-то тут копали. Или леса. Надо будет съездить на барсучину и глянуть, как там барсуки. Целые, не целые. Ушли, не ушли. Да, вот за сколько лет я тут ходивший, рябчика, выводок видел, встретил первый раз. Не, до этого были, ну давно. А после я не видел вообще. Вот сегодня я встретил выводок целый. Штук 15 их с мамкой сидели. Да, не будем мы ходить без толку, ноги бить, что толку ходить. Тут нет ничего. Ходили, погуляли. Я на себе. Что, блин? Стоптался. И жарко. Жарища такая, что мама не горюй. Солнце палить, блин, на солнце на 40 градусов, то точно будет. Вчера 30 было, 32 в тени. Лужа высохла, болотина высохла, тут вода была. Это была кто-то, птица какая-то ходила, непонятно. Непонятно. Тут вода была, высохла, болотина. Тут кто-то еноты ходили. Волчара, по-моему, след волчий. После дождей. Енот он или лиса тут. Непонятно. Маленькие следики.
Ой, блин. Ладно, пойдем. Пойдем. Вон что-то тут сидит. Варушки. Да, варушки. Возле болота. Болото высохшее. Варушки старые уже. Старые уже. А они еще сидят там. Старые варушки. Варушки старые. Возле, видишь, возле воды жмутся. Жара, правильно, они к воде все жмутся грибы. Надо ехать в сторону Днепра. Там может что найдется с грибов. А тут сухо, блин. Нет ни хрена ничего. Ну что, какой вывод можно сегодня сделать? Ягода будет, но мало. Черника тоже что-то было. Туда за липухи ходил, смотрел 1 июня. А сейчас очень мало. Либо облетела она, либо погорела. Земляника тоже цветет, есть зелепухи, только-только начинаются. Малина тоже непонятно, где горелая от солнца, а где зелепухи, где цветет. В общем, непонятно. Что-нибудь да будет понемножку всего. Посмотрим. А на сегодня хватит. Грибов нет вообще никаких, не видел. Пролез столько. Гриб по грибным местам. А одну поганку, что видел, то и все. Никаких. О, варушки только еще старые. И варушки старые нашел. Все, больше я ничего и не видел. Будем смотреть, что дальше будет. Ветер поднимается. Тучи залазили уже. Туча. Позаросло все. Не было травы, ничего, позаросло, блин. Дождей много было, а толку нет. Дождей, жарища. Стоит палево, блин. Ну все, на этом буду, наверное, заканчивать. До следующих походов. Да, где-то уже будет, наверное, конец июня.